Всем привет, дорогие зрители и подписчики моего канала. С вами я, Данил. Мы сегодня будем играть в террарию на, моё, на моей карте. Давайте начнем. Сейчас мы будем убивать такого босса. С глаз Ктулху. Но он мне вообще не сильный. Я уже много раз убивал. Так, давайте, иди сюда. Вот так вот будем стоять и мочить. Даже можем вот так вот стоять и вот так вот вот, эти, вот эту фигню использовать и вот так мы его легко убьем. Вот давайте еще одного как раз убьем. Они для нас легкие, как вы знаете. Опа, на. И все, он даже не успел ничегошеньки сделать. И так легко убивать глаз к туху. Давайте демоническую руду переплавим, что ли. Так, давайте сейчас я залезу. Переплавим демоническую руду. И все будет нормально. Вот так вот мы переплавили. Нам надо железо, мы ж там сколько уже уже мы играем, у нас и так и до сих пор нету ту, там кое-чего до сих пор и нету. Так, еще что нам делать? Так, она вот тут у нас есть. Так, это железо. Это железо, это нет, кажется, железо. Ну и ладно, не будем горя... это... горячиться. Сейчас у нас все же будет. Давайте идем сюда, дальше пройдем. О! Вид... Два ведра воды. Я как раз хотел бассейн наполнить, Нить, ну, попозже. Так, давайте вот эту броню, которую нам не нужно, будет повесим на него. Вот такая. Ну еще где-то броня была. Оденем на него. Ну, давайте шлем еще оденем. Там вот эту оденем. Ну, каждый везде свой сет. У нас будет так. Вы как хотите, у нас, ну, у нас будет так. Везде свой сет будет кому надо, что и берите ну и так так. о сапоги вот прикольно мне вот так вот рыскаться по сундукам находить что-то ну давайте наполним дополним озеро Ну и где-то на втором давайте этаже вот тут на этих облачках поставим вот такую вот, вот такие вот статуи и будем одну за другой статую одевать. Вот тут он будет пират, тут у нас будет он вот такой, а тут он у нас будет вот такой. Ну, пока что так. Может, где-нибудь еще сундуки найду и увижу. Так, давайте что-нибудь делать в этой серии. А, ладно, он уже перенесся. Ладно, он что, продает вообще мало. Давайте его порадим. Так, за бесплатно мы, мы не будем ничего давать. Например, сколько стоит. Вообще, вот, вот это хоть на кирка. Это вообще три, это одно. Это вообще не стоит... Так. Ну, факела. Вот это нам не нужно. Потом веревки нам не нужны. Нет, телепорт нам нужен. Давайте вот это все продадим. Ну и, и вот это за такую цену. И это все, вот это. Потом ведро продадим. А это продадим. Ну, все, что нам не нужно, мы будем ему продавать. Так у нас тут он покупает на своих, на последних своих дней. А вот, давайте еще факела продадим, вот так, наводим так все уложим, чтобы она нам не мешала Так вот, так вот, так вот, так вот. И вот все норм, все нормально. Так. Давайте, Давайте пойдем к. Ну хотя бы давай к нему. что новое есть, но ты... Ну хотя бы что-нибудь. Что это за бомба? Или что это? Давайте испробуем. Нет, давайте кинем это. она просто вот так вот не взрывается а просто вот так как это дымится и назвали это бомбой вообще крутая бомба так, давайте, мне даже не вот так вот, на-на-на тадах тадах и спартак ну ладно, пойдемте, окунемся. Хорошую водичку. Давайте окунемся. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Мед детаптация вот так вот. Вот это офигенно. Mm, так, так давайте сейчас. Так, правая тут нам не нужна. Так что тут нас? Так, оно а ну, я не понял. А, я уже испугался. Стой! Вроде тут кто-то еще жил. Так, пират, ты, наверное, сюда сходишь. Поживешь. А ты, оружейник, вот сюда сходишь, поживешь. Ну, так, давайте еще хоть что-нибудь делать. Ну, что скучно. Что-нибудь базу продолжать вот доделать. Такой, как бы, домик да построим. Так, давайте заменим вот это, вот это и плюс вот это. О, вот, давайте вот так вот рубать деревья в этом горизонте. Ну, а давайте хоть рушить. чем-то можно будет заняться. Ну и вот. Вот так вот мы сделаем, чтобы к нам не проходили никто. Так. давайте тут небольшую такую лестничку сделаем. А то как-то... Так вот спускаться. бы что получилось то и получилось вот так у нас так вот получилось красивый красивый и тут давайте еще так вот, вот, так вот тут еще разровняем ну вообще даже красивее стало вот так вот давайте поднимем Опа. Хотя они могут еще такие перепрыгнуть, но ну, все равно. А мы подумаем, что они не перепрыгнут. Ну и лучше нам... Давайте вот тут посадим деревья. Вот, например, вот тут. А тут тоже. И вот тут. И они будут вырастать, вырастать и вырастать. У нас хорошая, хорошее. Сейчас Погодка у нас в нашем шее. тут трибуне хорошая, хорошая погодка. Давайте хоть чем-нибудь займемся, давайте. Так. У нас целый ливень тут а. Вот целый ливень. когда льет так сильно. Ну тебе не надо, когда уже льет сильно, но тебе надо. Давайте хочешь что? Сейчас, наверное, будем заканчивать видео в этой серии. Серия была маленькая, я знаю. В этой серии мы считали что и ничего не делали. Наверное, следующее видео будет про доту. Или опять же на этом сервере. Ну, на этой карте. Короче, ладно. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Данил. Пусть они играли в террарию. Ладно, если вы на моем канале впервые, то подпишитесь. А если уже вы давно на нем, то поставьте обязательно лайк. Всем удачи, всем пока.